Привет! Вы на канале Свиталинка, и сегодня мы с Алей будем открывать Дисней сюрприз. Да! Вот такую коробочку, а там Дисней яички. Вот. Это игрушечки, внутри должны быть игрушечки на елку. Открывай, Алиночка. Давай, папа поможет тебе. Да? Ой, да. Вот наши яички. Выкатывайтесь. Одно, второе. Давай, вытрушивай. Выкатывайтесь яички. Вот еще 2 яичка. Все, у нас 3 яичка. 3 Дисней яичка. Давай откроем. Вот так вот открываем яички. Давай посмотрим, какие там игрушечки внутри. Мы фольгу можем сразу в коробочку, да? Чтобы она не мешала. Вот, яички открылись. Поднимай. О, давай посмотрим. Давай посмотрим на игрушечку какая там. Давай, папа поможет Али. Давай, папа, игрушечку давай посмотрим. Во, это игрушечка на елочку. И кто нам пока попался? Нам попался Дисней, герой. Вот так вот веревочку можно. Вот такой нам попался. Микки Маус. Вот такой Микки Маус попался нам. Вот так за веревочку можно Микки повесить на елочку. Специальные Дисней новогодние яички. Давай открываем. Следующее Дисней яичко. Давай, папа поможет Алине. Вот так. Вот, а кто у нас здесь попался? Смотри, Алина, а у нас здесь попались сказочные утята из сказки. Смотри, какие утята. Прикол? Прикольные утятки. Попались нам. Их тоже можно. А где наша яичко упала с игрушечкой? Давай поднимем ее. Вот упала у нас. Давай посмотрим, что нам там попалось. Давай это отложим попозже, на попозже. Смотри, давай посмотрим, что у нас за игрушечка есть попалась. Да. Давай, чтобы это нам не мешало, отложим. Да. Да. Вот, и кто у нас попался? У нас попалась Мини Маус. Да? Смотри, какая Мини Маус попалась. Держи. Классно? Да. И тут опять вот. Кто у нас может попасться? И вот в 3 яичках нам попался Микки Маус, Мини Маус и 3 утята с мультика. Все, ставим лайки, подписываемся на наш канал. Всем пока-пока.